Позиція, де ми знаходимося, її використовують чи ні? Цю імену зараз поки що дня, вона як запасна. Для кого її підготували? Для піхоти це вже наступна, напевно, що точка оборони і в разі відступу чи перед цим. Ну, якщо противник прорветься, то воно буде звідси використовуватися хлопцем. Перший раз, то, ну, як виходиш на місяць, ну, не, не здається, що не, не, не висадиш. Вже останній там тиждень, часу вже якось так хочеться виїхати са напрямку хоч помети. Вже своє типу робить. Типа їде цей. Десь так. так сонять, бута, давайте його притяжки не вилазити. <говорит> ну, это же Ну ж чайка платила? Да. Что все выдали сортива чая и кавы я Не вас? Конечно. Поняли, что тут, только сложнее. Поняли, что сложнее, блядь. Давай по плану. Это вообще знакомая история. Они ну, тыкаются всегда, типа, пробуют, блядь. стоят туда, не рухаются, блядь. Я только чувствую, нащупали, что, блядь, можно. Там же. Сфоткати цього. Прозора. Дякую тому чоловіку, який, бля. Постоянно нам безкоштовно воду дає. Прозора! Досоль позивний, друже. Оператор. Оператор, оператор прийде там, до графітний бомбись. Який нахуй оператор, блядь? Я командир тягу <плес> чи так, блять, я хую знаю як направдію. Я уже, мабуть, різ на не? Дуже класно. Хлопці, приходьте до нас. постоянно они... они не могут закрепиться на своих что вот. да? Значит, в ветке. А что правише? Вот он лежит. Нормально легла он, Спокойной ночи, мальчик. сам запалил. Дурачок, блядь. Да с гранатой упал, понял. Сникерс, ты вчера рано ушел, он так горел, пиздец. Мы его сначала облили, короче, а потом подошли. Разом с дроном? Не, это уже понял. Мы тебе видос включим, посаришь. Он был, короче, мокрый, понял. Да, он ножом начал вещи из себя срезать. <presents> <soap> <:ás trovand communication> чтобы не загореться. И вот он, короче, лежал, зажигалка упала в ногах, загорелись ноги. Бля. Перевернулся, загорелся рельс. Позвони, мой спец. Зовут Юра. Смотрите, бригаде по Сержант инструктор батальона. Те, что маги конкурируют, это подработок? Хобби, да? Со стороны а, right, Питера ну, Я буквально uh, месяц назад. Получается. со стороны Питера. Получается mm -hmm. хорошо. За месяц снищено ну, майже два свода. Противника. Вот кольца есть. Надо пересчитывать сколько их там. Сорок. Ну, побольше. Но подтвержденных сорок, а не подтвержденных тех, что я не видел. Как бы я сюда держу. Тех, которых я конкретно убиваю. Я кольца. Ебать, сейчас ты что, интервью там даешь? Да. знаю, сейчас ты пока будешь интервью давать, пидоры с этого. А я перебегу, скажут, можно мы тоже что-то пиздать. Да не, я лечу, лечу, работаю. Это было очень долго, спокойно, сука, что ты не видишь. Набрали сил трошки, ПК подвезли. Северная Корея, да, почу, почу, почу. Почу, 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 пчу, да. на точке. Пошли, якби танк було б веселіше. Ти ззаді за нами там, з камерою, блять. Міномет пиздує. Та похуй, давайте хоч картонного поставимо. Можна піти їх, роздраконити. Це Все, куди танковий напит. Є на вас ще рахується так. Й більше Але використовуємо більше такі, бо ході на фікделі шипи. Ну, немає, ну, ті, щоб працювати більше по техніці. Якщо попадемо на, на танк, подивитися по на тонку. Якщо його ми там, раз стрілимо, потім просто танк по нам працює. Буває там один вистріл і потім потім там, там 3-4 приходи, бувають, знаходять зразу. А буває тоді, що ми там можемо 20 раз пустити, хоч одного, назад подачу. Або вони просто не бачать, або не знають, як відбувається. Чи б просто встигають побачите, побачити? Де просто так за швидко відпрацьовуємо, щоб ми постараємося швидше працювати, а щоб нас не забули. Дайте мухи. Свіжий хай стояє на позицію. Позиція одного з наших механізованих батальйонів. Наразі 33 окремих окрема механізована бригада відбуває ворожі. разі. Росіяни використовують приблизно 4 одиниці техніки. Як відомо, ще 3 одиниці під'їхали вперед. Зараз хлопцями готуємося до оборони. Зарядили малівчики, маклинки, а тежки. І каждого помінні щоб взирватися. Вісті вісім'я, залон просто так не А ви сука, охилянти, блядь не хочете воювати, йобаний в рот, а? Навіть останній раз був у нас теж там прилетіла блокада, касети, своя позиція. Там спокійніше, як mm ніч -hmm. Ну, такий прикол. Приїхав, був вдома. Всі питаються, хочеш повернутися, тіпо, Та чорні. Типу, абсолютно зрозумію, що тут хлопці тільки. Ну, Кинути ті тоже треба там замену какую сделать хотя бы хотя бы такие банальные типа чтобы замену сделать людям типа он тоже хочет там выехать помыться типа выдохнуть трошка что спять едут дохуя ой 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 Жить есть, симуляторных чашник. Еп. Естественно. Да, блядь. Мы включаем генераторы и едем на Зи. Давай, давай, бегай. Пока не вылазьте, пока не вылазьте. Пробуйте спецпомочь им. Помочь им. Помочь Сбросами можно. Да вот вылетаю. Да, стрелять будет. Дивися. Снікер, снігер, дивися, вони зараз будуть перехрсток поїжджати, там де розбитий пікапчик стоїть. Там 100 метров. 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 Барс, давай, блядь, в готовности, в готовности выходите стрелять. Маляр, ш 20 в правый в огонь. Толстый, давай на перезарядку быстрее, можешь? А ты где? А, петрима их, я иду заряжаться, блядь. Ебать. влети. Викин, ты шо? Блядь, а ша, провиша. Правишу, провишу. Про надо. Э -э 30. право Олег, 30. Ты, ты стрелял. Че викин? викин, ты стрелял. Ну, тут да, тут пидоры залазили, они своих же трошат. Викин, вправо 20, вправо 20 А они свои? Да, туда залазили пидоры, блядь. А, они... а они с собой ебашатся, да? Ну, получается, да, нахуй. ПМТ Гореть гарно, нет А они еще, сука, резюняки наверх положили <laughs> чтобы гарно горел Шутер! Oh. Бегай по сигарете моей Я в Филипп Морис Черника? <laughs> да Сейчас начнёшь Время работы И тогда охуевшие Когда ты видишь, что пидоры горят И Ты как они горят, Сняли на малюні, щоб сам прихід потім шукали частини. Запам'яталося. Після того лака, щорський танчик, говорить. <підерігідь> Ти навіть... ні, це даже. Нє, це травм. Ща їх спалахне, еба. Красота. Так. <підерігідь> да. Вони ж на штурм взглядя. Ладно, снимаем. О, вот. пишешь, блядь. такой боячки. Я не боюсь. А не доверяю командира и слушать то, что он говорит. И все будет хорошо. Как вы сегодня взяли участие в отбитии наступа? Чем занимались? Подносил снаряды. Они так говорят, патроны. Ракеты. Ракеты. До установки. До установки. так? — Звук який подобався, подобається? Це, це де по телевізору дивитися. А. І говорити, які всі погані. Командир бойовий. Хоче дати ПЗПід. Хоче дати ПІД підрами, ми його піддержуємо. Біля вас, можливо, висадились, Слухайте. Екіпаж без зброї біжить, прямо до вас десь. давай, Четыре, пять, шесть, семь, восемь. Бежать до вас, до вас бежать. Слухаем. Восемь нахуй. Восемь человек перед вами, белья вас десь лазить. Ебай, так кому на руле? Просто залезли. Так, давай. так дивись, до кого залазить в нору, блядь. Блядь. Да, да, да. Ебать, нахуй. Я думаю, наверное, надо поджигать норы, блядь. Вот эти, которые первые были. Вот этого пидора можно поджечь, по можно лучше норы, А этот, блядь, никто не видит. Так а у него там пол челюсти нет, конечно, увидит. Вы дебилы, блядь, засунули своего, блядь перед входом нахуй ты что думаешь я не знаю что вы там сидите я спалю все нахуй я вам серьезно говорю половина ваших в плену блять вторая коробка нахуй заехала разорвала я просто разорвался вы сейчас не выйдете ебать я вас за час нахуй спалю там термобарами сука и всем что у меня только есть ебать а начнешь выбегать ебать начнет работать артиллерия я тебя порву там нахуй если ты сейчас не выйдешь оттуда вместе с моим бойцом ебать я тебе даю 5 минут времени Время пошло. Ты меня понял? Я тебя подведу. Электрод, скажи ему, блядь, пусть будет мужчина и нахуй выйдет. Герза ему не поможет, блядь. Так ему и передай, блядь. Не ошиб, не гюрзай, похуй на них, ебать. Если они сейчас в течение пяти минут не сдадутся, ебать, им будет пизда, наб. Я спалю вас всех там, нахуй. Выбачай, дружи, но, блядь, у меня нету выбора, блядь. Апи, äh, Правиша, правише, правише. ведь цих ног. тебя Апи правише. А кто <просить> <Какие заряды? просить> Вот так возле отсюда. <просить> <тут>, <просить> Пусть возьмет рацию. Что он очкует. Он же ж мужчина, блядь. Пусть возьмет рацию и пообщается со мной он рядом да, сидит, он ебать, спрашивает. Его, Электрод, блядь, он тебя, блять, он тебя застрелит. он и, он и кто там еще рядом сидит. Я, ебать, я вам серьезно говорю, блядь. Или вы сейчас берете нашего, блядь, бойца и, и выходите есть. оттуда вместе с ним, или я вас спалю? Ты что думаешь, я этого не сделаю? У меня нет выбора, ебать. Вам пизда на той посадке, вы оттуда не выйдете, блядь. Вы не понимаете этого или что? Я вам шанс даю, блять. Давайте повертатися, щоб слит. Апи, а, пи... левише, левише, не надо так далеко залетать. как раз тут під деревом. Левише трохи. Левише, левише, левише. Возьми высоту Чего? ниже. Возьми ниже высоту. Все дерево. Під ним. Всередині посадки. Электрод. Электрод, вот скажи ему, он слышит, уже дрон ебать над вами. Это его время истекает, блядь. Я не, я не отпущу его туда, я тебе серьезно. Ты не пойдешь домой, ебать, ты эту посадку никогда в жизни не займешь. Или вы сдаетесь, блядь, или я вас сожгу, наверное. А посадки там Нет, цвета, это... цети видны. Ну ч он, блядь, рацию пусть возьмет поговорить со мной, что, баба, блядь, или что, рацию боится взять? Возьми кинь да? одну гранату рядом, Да, блядь, блядь, ну, пиздец, возьми рацию, поговори со мной. Хули ты рядом с ним сидишь, через электроды разговариваешь, блядь. Ты мужчина или кто, блядь? Возьми рацию, я тебе последний раз говорю, ебать. Я сейчас сложу радейку и вылетаю туда, нахуй, где пизда будет. Совсем что у меня есть, ебать. Да, я на время, как тебе обращаться? Да просто со мной поговори. Дружище, выходи оттуда. Я тебе серьезно говорю, вы не выйдете. и герза не поможет, типа. Ты не понимаешь этого или что, ибо. Я знаю каждый ваш шаг. Я тебе поясню, ибо. Я тебе даю, блядь, 10 минут на, на обдумать, ебать. Если ты согласен, ты ебать собираешься вместе со своей бандой нахуй, шуруешь, куда я тебе говорю, ебать. Время пошло. Я принял, принял. А... Виталич, они сдаются в плен. Скажи рацию, пусть собой Скажи, мы тебя не Как твой позывной, скажи? Позывной мажор. Жор, я тебе гарантирую, что ты сейчас проходишь просто и все, ебать. Я никто пальцем не тронул. Я приду, лично с тобой пообщаюсь. Вот. Мы вас передадим, ебать, вас никто не обижет. У вас был такой, блядь, позывной монах, может, знаешь, слышал, блядь. Чувак, ебать, приехал, все, сдался в плен, ебать. Никто его пальцем не тронул, отмыли, блядь, помыли накормили, передали, блядь, соответственно, блядь, туда, куда надо дальше, ебать. Я уже, насколько знаю, его вроде поменяли. Я тебе даю шанс, ебать, что ты выйдешь спокойненько, ебать. Я никто не тронет, ты быстро через поле шуранешь, ебать, тебя встретят, и дальше покажу тебе, куда идти. Ебать. Мажор, блядь, как ты меня принял? Ты выходишь или ты остаешься там? покажу сейчас, хитрая что хитрая надо делать. Моего бойца оставляйте на месте, как принял. рацию с тобой свою заберите. Принял, принял, а рацию его куда? Мажор, отдай <плот> рацию его э, ему же оставь, я тебя подробно поведу. Я не выйду сейчас по рации на тебя и скажу, выходи и ты пойдешь, как принял. Учиться, как сердце, скажи, ну, Только надо через поле бежать. не Мажор, только тебе придется бежать, потому что если ваши вас увидят, ебать, они вас накажут. Понимаешь, о чем я говорю? И похуй на вас. Мажор, выходи, вот дрон висит с э, западной стороны на маленькой высоте ты его услышишь выходи и давай за ним быстренько так. Соник что там. Сашица, заебись! Вс ⁇ заебись, давай, сюда не Давай, давай! Вс ⁇ будь заебись! Нет, пишко, как ты говоришь. Слово приставай, давай, давай. Давай, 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 давай,